Вся родня по всей украине в беженце mm -hmm. мне терять нечего этих уродов буду рвать до последнего. знаете что дальше будет даже состав так скажу обидно даже то что у меня вчера умер отец. 78 лет уже пожилой, ну, понятно что прожил свою жизнь а а дня, не все, спасибо но это жизнь вопросов нет но я не могу 50 километров до у нас я не могу приехать и меня и после этого кто-то будет говорить о моих, как скажем, так, сомнениях и так далее. За вот это перемирие только в красный лиман. Мне звонят руководители предприятий. Говорит, вышли на работу, неизвестно где шарились месяц. Что нам делать? Они же были там. Я говорю, ну, у нас же территория какая, президента. Я говорю, сколько чистого листа. Нету крови на руках. что нет координации между разными частями. Что вот даже мы ну, на блокпосту стояли они говорят, мы не знаем, вот там торец, вот дорога закрыта или не закрыта. Кто-то говорит, что есть блокпост, кто-то говорит, что нет блокпостов. Я даже доходил до смешного. Вчера к нам на блокпост приехал танк. Потому что он приехал, никто не знал. То есть реально въезжают на блокпост танки, люди хватаются за оружие, потому что, ну... знаете, есть понятие человеческий фактор, его никто не отменял в априори. Наша страна, у нас мир на нас. 23 года мы ни с кем не воевались и не готовились к войне. Я через 8 месяцев, после военного училища зону, 8 месяцев прокомандовал, мне дали отдельную роту связи. 20. Да, да, да командная связи. О, Поэтому, же... я еще раз говорю, я служил, хотел, Но потом пошла украинская армия. Когда зарплату не платили, техника вся без бензина, какой боевой подготовки, о какой, о чем идет речь. Но я действительно тогда хотел... Ну, так скажем так, нормально жить, семья, дети и так далее. Все-таки это было. Я судьба. пошел на бизнес. Да? Да. Э, ушел в бизнес, потом стал сельским головой, меня люди избрали. Два срока был сельским головой. Поэтому, вот, скажем так, 16 лет я не был в А вот ну, это не сейчас не закрутила судьба, когда Костя, это командир моториона. Есть. больше решительности, больше политической воли. И, скажем так, политика политикой, но ментальность Донбасса подразумевает только силу. Как бы это ни грубо и цинично Толерантность здесь, на Донбассе, но ну, не в почете. Не в почете. О, да. Можно еще в двух словах? Да, Я ну да. раком ставил, извините за выражение, это Донбасс. Здесь все жители к этому просто привыкли, это норма жизни. Ну может быть надо менять что-то, но нельзя же. Ну как? Вот если сейчас по этим Мы говорим, говорим, мы говорим. Нет, секундочку, я говорю относительно решительности и жесткости по отношению к этим уродам, по отношению к сегодняшней ситуации. Когда их не будет, а вот это уже другой вопрос. Там уже политика, там уже надо больше информационно работать, менять психологию, вранье это убирать. Да, тут уже надо действительно политически, вот, ну понимаете, смысл какой, уже другой горизонт. Вот военные действия. Сколько надо времени, чтобы это закончилось? Вот это, просто, это активная фаза. Если действительно, дай бог, Россия все-таки поймет, и что так, ну, то, что она делает, ведя вот эту непонятную войну с нами, и прекратится поставка вооружения, то максимум месяц. Максимум месяц. Максимум месяц. Даже с учетом того, что уже успели завести. Сил, средств, я вижу, прежде всего, моральный дух э, наших войск. Кого? Вот вам сейчас одевать? полностью сюда, сейчас вы уже там, построить. Ментальность Донбасса и ментальность Запада и Украины очень отличная. У меня часто задают вопрос, в чем? Можно привести ряд, много-много моментов, в чем. А я всегда привожу один-единственный пример, и больше не надо. Заборы какие на Западной? Там их нет. А у нас на Донбассе по три метра высотой. Вот яркий пример. Не доверяют друг другу? Вот эта замкнутость, вот это вот, понимаете, недоверие правильно. Люди как-то живут в своей скорлупе. Мо моя хата с Вот получите итог. Вот это вот. И это насаждалось. Вот постоянно вот так надо жить. Все боялись, начиная с тех 90-х, вот этих бандитских времен. Вот наша ментальность. И если сюда приедут, лично я, вот мое мнение, я не то, что там навязываю, ну знаете, вот многие даже с Донбасса приезжают туда, говорят, там народ но более открытый, более честный, более, ну, знаете, такой вот момент. Второй пример расскажу. Вот моя сеструха родная, вот беженцы, да, у меня сейчас все беженцы. И вот она поехала в Черкасскую область с дочкой, с двумя внуками, с зятем. Она мне первый день, приехали с утра в деревню, она первый день звонит мне и плачет. Я говорю, чего ты плачешь? Говорит, Костя, в деревне, говорит, за день... Бабушки, не богатые там кто-то с люди, людьми, а бабушки несут эти яйца, эту картошку, деньги несут, принесла с пенсии 50 гривен, нате вам надо. Говорит, да не надо, но есть у нас денежка, мы не совсем там, надо, нате. Говорит, у нас такого нет. Я звоню со своим товарищем с Донбасса и говорю, та вот такая-такая сеструха плачет. Он говорит, ну это первый порыв, согласен, первый порыв. А у нас на Донбассе даже этот первый порыв будет? Нет. Очень отличается ментальность. Я житель Донбасса, я же не говорю за кого-то, я говорю за свой. Я жил в этом кругу, я живу, я буду тут но жить. вот а что делать с людьми, которые обижены на новый власть? Они считают, что там на Мадане были другие, что это не за них. С ними как потом общаться? Вы знаете, общаться, спорить, э, где-то какие-то доводы, аргументы. Но еще раз подчеркиваю, э, всегда преобладает здравый смысл. И дальнейшее общение, я не говорю, что ни с кем не общаться и так далее, дальше жить. Но только жить в законном правовом поле, когда нет этих бандитов, нет этих убийств, и грабежей. Дальше общаться, дальше жить. Я больше чем уверен, что нормальные люди это поймут. А ненормальные люди, ну, мне понравились слова Джимлева, да, это татарского народа, ну, который, знаете, как сказал, ну, каждый народ имеет право иметь в своем составе несколько лотов. Есть. Они есть везде. То как четыре года воровали, я это видел. То, как четыре года воровали на Украине деньги, и это когда говорят, что там 100 миллиардов, я в это верю. Хотя я их не считал, я на этих потоках не был. Я прощался в бизнес, даже так, сфере, я видел, ко мне говорили, чиновники вот так за уши брали, говорят, как работать, сейчас меньше 50% откада уже даже не говорят. Вот эти все вот строительные работы, ЖД вокзалы у нас, там ну, просто страх Господний. Все вот так удивлялись, говорили, как жить. Но ну, и в то же время что-то заикнись, тебя или посадят, как тебя, Костя. Или, а мне два года до пенсии осталось так далее. Вот все просто тупо терпели. То есть денег, бабла этого украденного, другим словом, я не, не назову, там и действительно немерено. Тот же Янукович, кем он сейчас в России? Да никем. Тот же беженец. Что у него есть возможность тратить эти деньги? Нет. То есть куда они идут? Вот они сюда идут. Поэтому вот я логически говорю об этом, что вот так они идут. А с другой стороны, а на чьи деньги? А вот это я уже знаю точно. Тетушки, вот этот бред даже на Майдане. За чьи деньги? Пошла волна вот этого финансирования. Сейчас она, все лишь продолжается. Знаете, как мне ага. часто говорили, часто говорили, когда я возглавлял Баткищина, говорили, Костя, вот ты борешься там, за свою партийную силу, за приход новых людей во власть. А так же, вот, как вы говорите, что они воровать не будут. А я всем всегда говорил, ребят, не без этого. Да и в наших рядах достаточно негодяев, которые идут чисто с конъюнктурными целями и так далее. Но, ведь самое главное в чем? Когда сидит Янукович и Азаровы говорят во все слушания по телевизору, сколько сумм откатил? 20, не Миколай Янович, 30, это два первых лица государства, говорят о тяжком преступлении, как будто вот просто пошли в сад яблоко скушали. Вот это меня просто шокировало. То есть воровство было. На понимании нормы вещей. Вот как мы с вами стоим, да, вот курим, да, ну для нас mm -hmm. вроде это норма вещей. Мы не стесняемся, мы не прячемся. Хотя вроде как там плохо или хорошо. Так вот я говорю за категорию психологии какой? Воровали всегда будет воровать. Правоохранительным органам всегда будет работать. Вопрос как? Он ворует и знает, что втихаря под столом и сто раз перекрестится. Или ворует в открытый. Вот она разница. <music> Наша работа доносить информацию. Все, хватит, мужики, ну. Еще Все, завтра целый день.